Всем привет, друзья! Дима, Даниэль, Скалско, Болгария. 12 апреля 23 год. Друзья, а у нас сегодня юбилей. Сегодня ровно 9 месяцев назад, 12 июля 22 года, мы со Светланочкой с утра приехали в наш дом в Скалско, вошли в него и начали в нем постоянно жить. В тот момент, друзья, есть старые видео, в доме не было ничего, кроме кровати, кроме полов и включенного электричества. Ну и точнее, была уже сделана канализация, она была закончена с подвала, трубы были присоединены, и мы могли пользоваться полными благами цивилизации, то бишь нормально ходить в туалет и нормально принимать душ. В остальном в доме не было ничего. Но мы были подготовлены, была кровать, был туалет и был душ. Все, что нужно человеку для того, чтобы начать нормальную жизнь в Болгарии. И с этого момента, друзья, начался экшен. Ровно мы начали ездить, сразу рванули покупать пластиковые стулья, потому что сидеть было не на чем. Сразу, что еще мы начали? Сразу рванули, купили постельное белье, потому что спать было не на чем. Поехали, купили какие-то стаканчики, какие-то тарелочки, потому что не было, друзья мои, ничего. И сегодня еще одна, так сказать, еще одна такая ключевая радость, это то, что на канале ровно сегодня стало 2500 подписчиков. Дорогие подписчики из разных стран, спасибо вам, спасибо, что вы с нами, спасибо, что вы смотрите, что вы пишете комментарии, это очень помогает каналу, мне лично, мотивирует меня на дальнейшие видео. Я не прошу вас ставить лайки или еще чего-то, это ваше личное право. Канал абсолютно некоммерческий. Он ничего не продает, он ничего не предлагает. Это просто такой авторский блог вот о нашей жизни, который я веду каждый день, практически иногда в режиме онлайн. Вы прекрасно можете видеть наше настроение, наши плюсы, наши удачи и наши неудачи, которые тоже были. Это все происходит медленно и верно. И что еще сегодня замечательно, друзья, потому что долгое время я вам делал много видео про первую часть своего участка, это все есть в обзорах, посмотрите, если вам будет интересно. Сегодня, вот уже с утра, наконец-то будет закончена вторая часть нашего огромного участка. Если вы не знаете, участок у нас 2027 соток, 2700 квадратных метров, из которых сосед украл 15. Ну да, нет, 2678. И сосед у нас украл 15 квадратных метров. Ну, да бог ты с ним, в общем-то, чтобы он был здоров. Об этом тоже было раньше сделано видео, про то, какие бывают хорошие соседи. И так, как надо проверять план. Ну, 15 метров, ничего страшного. Вот. И сегодня замечательное еще поднятие настроения, потому что выравнивается полностью вторая часть нашего так называемого парка. Первую часть мы сделали. А сейчас трактор заканчивает и будет все ровно. Там, конечно, еще предстоит очень много работы. Точнее, что значит работы? Все ровно. Участок был немножечко, друзья, под наклончиком таким. Сейчас выравнивается место, где будет стоять бассейн для Светочки. Это очень важно, друзья, потому что бассейн куплен. Он стоит накрытым найлоном. Бассейн будет... но только по большому. Вы имеете в виду, что мы по маленькому не идем. Светочке мы купили бассейн длиной 9, а шириной 4,45. Вы понимаете, какой будет бассейн? В нем можно детский садик, так сказать, купать. Но детского садика у нас нет. Я плохо сейчас себе представляю, ребят, вот честно, я плохо представляю, как мы его сделаем, потому что нужна же подложка. Не знаю пока, но нет того, что сделать мы не можем. Максимум это всего лишь деньги, потому что сами мы это не делаем. И это уже следующие какие-то видео, потому что самое главное, это выровнен участок, участок плохой, ребят, земля не очень хорошая у нас Скалско в нашем месте, море корней. Сейчас тут огромный трактор за немаленькие деньги все это убирает и равняет. Я смотрю и радуюсь, потому что специалист работает очень качественно, ни одной минуты там какого-то перекура, как здесь это любят. Вот он вошел, он четко отрабатывает свои деньги.
как сказал в прошлом видео, сколько стоит большой трактор сегодня, ну даже не сегодня, потому что мы с этим специалистом уже работали осенью, тогда это стоило 70 лев, 35 евро за 1 час, и плюс привоз трактора, то, что он приезжает, это стоит дополнительно 1 час. Грубо говоря, если трактор работает 4 часа, 4 мы умножаем на 70 лев, это получает 280 лев, и доплачиваем еще за час, 350. Сами посчитайте, сколько в час. Ну, вот такие стоимости. Дорого это, ребят, или дешево, или нас там нагрели, или еще что-то. Сейчас дело не в этом. Ну, просто, во-первых, в нашем регионе не так просто найти трактор большой, чтобы вы понимали, их не так много. Это первое. Второе, не так просто найти специалиста, который на этом тракторе еще будет правильно рулить, аккуратно, не поломает вам ничего. В первой части уборки участка вы видели, как он аккуратно вырвал яблоню. Сейчас он это все оттаскивает. Естественно, яблоню мы не выбросим. Спасибо за комментарии в прошлом видео, которые говорят о том, что можно делать с яблоней. Все это распилится, потом сейчас цель уравнять и сделать наш парк, который уже вдали видно. Что потом останется? Если нет, мы не будем там делать каких-то огородов, потому что мы не занимаемся фермерством. Светочка, естественно, посадит там то, что она хочет. Там будут посажены, там будет трава, там будут посажены какие-то фруктовые деревья. Как я и сказал, там будет место для бассейна. А что дальше? А дальше я не знаю, что дальше. То, что было раньше в проекте в конце участка поставить каркасный дом метров на 70 на 80, нет, сейчас мы эту мысль убрали, потому что финансово мы это никак не тянем. Стройки жутко дорогие, все очень дорого. И сегодня, ну сколько стоит метр каркасного дома? Вот я знаю, что наши друзья поставили каркасный дом 100-метровку, 100 метров. Один этаж, отличный дом, мне это очень нравится, вот мне он нравится, вот я его видел внутри, честно, мне он очень нравится, и молодцы, но пока для нас это дорого, пока это не потянуть, время покажет, мы никуда не спешим, потому что вот тот каркасный дом наших друзей, по-моему, по всем оценкам стоил, ну, совсем вообще абсолютно вместе, по-моему, система термопомпы, он стоил где-то порядка 100 тысяч евро. Может, ошибаюсь, друзья, я не знаю точно, но даже если сегодня вот стоимость такой постройки была бы где-то в 700-800 евро за квадратный метр, мы бы тоже не потянули. Ну, финансы имеют обыкновение заканчиваться, доходов особо нету. Ребят, я ничего не жалуюсь. Ну, кто виноват, что в жизни происходит весь вот этот рост стройматериалов и рабочей силы. И те, кто смотрит меня, ребят, если вам кажется, что вот можно купить здесь дом в Болгарии за 20 тысяч евро, заходи и живи, ну, ошибка. Если вы думаете, что можно построить дешево, это тоже ошибка. Потому что даже если у вас есть руки, вы профессионал во всех отношениях, во всех, вы умеете заливку делать, бетон, гипс, инсталляцию, керамику, то все равно стройматериалы, бетон, цемент, щебенка, это стоит дорого. И я вижу, что здесь многие, кто интересуется стоимостями, я обязательно, извините, я расскажу, сколько стоит конкретно стройматериалы лично для меня в нашем регионе. Вот, грубо говоря, сегодня надо до праздников успеть привезти для строителей щебенку и песок. Замечательно. Предположим, мне нужно 2 небольших грузовика щебенки, 2 тонны и 2 тонны. Где мы это покупаем? Это можно купить, у нас недалеко есть карьер, где можно это купить, в 3 километрах. Но логистика, все равно машина, которая привезет эти 2 тонны, если она здесь из карьера, она должна заработать, она должна взять 25 лев, должна. Это значит, из карьера 2 ходки машины, это только 50 лев логистика, бензин и грузовичок. Но никто нам не повезет бесплатно, это нормально абсолютно. Это абсолютно нормально. Поэтому здесь щебенка будет стоить дешевле практически, чем ее привезти. Ну, вот логистика. Бензин-то он или дизель не дешевеет, он что-то в последние дни начал уже как-то немножко дорожать. То же самое песок. Песок в карьере, песка нет. Это значит,
Нам надо ехать в Дряново, это 8 километров, и покупать там машину 2 тонны песка. 2 и 2. Это снова поездка. Это снова логистика. Дряново, каждая поездка грузовичка, оплата, не песка, будет стоить 30-35 лев. Ребят, такая стоимость. Дорого, дешево, люди не могут просто так ездить. Огромный грузовик завозить сюда мне тоже нет смысла. Поэтому только привезти 4 грузовичка по 2 тонны, это стоит, да, это стоит там 25 щебенка здесь близко, 50 лев, и по 35 там, это 70 лев, 120 лев. 120 лев поделить на евро, 60 лев только привезти материал. А надо же, с другой стороны, работники, люди поедут, еще будут привозить. Я же должен оплачивать дорогу машинам. Здесь коммунизма-то, ребят, нет. Здесь все должны заработать. Это правильно. Я это приветствую. И все нормально. И поэтому мы сейчас начинаем вот то же самое. Платить денежки. Ну, опять не жалуюсь. Мы к этому готовились. Готовимся медленно, спокойно. И когда логистика, строители летней кухни, трактора, вот все готово. В конце недели с Божьей помощью, я надеюсь, начнется работа по летней кухне, по фундаменту. Все договорено. Опять же, вы все это увидите, вы будете видеть эту динамику онлайн. Потому что я понимаю, что вам интересно. Спрашивайте и пишите комментарии, конечно же. Только, пожалуйста, пишите адекватные комментарии. Я прекрасно, друзья, понимаю, что есть два вида людей. Я сейчас объясню. Есть человек, у которого есть руки, которому нужно только материал. И что ему нужно? Время и руки. Он платит только за материал, а всю остальную работу он делает сам, потому что он специалист. Замечательно. В нашей семье я не специалист, поэтому я не буду здесь лезть своими советами к ним, к работникам. Я оцениваю работу, дорого или дешево я проверяю, и после этого что происходит? Я плачу деньги людям. Они работают. Другие, ой, а что вы там сами не можете? Не можем сами, друзья, не можем. Что, Светочка будет цемент мешать? Или таскать мешки с песком? Ребят, мы больше потом потратим. Светочка все может. Она может таскать. Я не могу там на протезе, куда я там буду лезть. Светочка может таскать. Ну что, после этого, там, чтобы она сломала спину и потом валялась, мы больше отдадим на таблетки, на лекарства? Нет. Поэтому каждый должен заниматься своим делом, и каждый должен зарабатывать свои деньги, честно заслуженные. Ну что, я повар, пойду советовать электрику? Нет, конечно. Я понимаю, как капусту засолить или как гуляш сделать. Поэтому я не лезу в другие схемы. Зачем? Вот тогда все происходит прекрасно и хорошо. Опять, почему мы берем именно этого тракториста? Потому что по рекомендациям, потому что работает хорошо, работает качественно. Дорого? Нормально, да? А что делать? Или не делать, или лопатами копать, уравнивать? Ну, приходится платить деньги. Это нормально, это правильно. Главное, чтобы бюджет как-то позволял. Мы целую зиму ждали, сидели спокойно, и сейчас мы начинаем. Я же сказал, в итоге здесь будет парк со скамейками, с деревьями какими-то. И все. И на этом практически все. Травка зеленеет. Гуляйте по парку, приезжайте в гости. Хобавден. Шельхам йом наим хаварим шели. And have a nice day, my friends from another country. Ciao, ciao.